Одинцовские единороссы приняли участие в патриотической акции «Свеча памяти», приуроченной к 76-летию победы в Великой Отечественной войне. Мероприятие прошло у мемориала славы с вечным огнем в Одинцово. Присоединиться могли все желающие. Вместе с волонтерами и партийцами жители почтили память погибших героев минутой молчания, а затем хором спели несколько песен военных лет.